Анна, дорогая, прости, что не встретила тебя в аэропорту. У меня был такой бурный секс, что я обо всем забыла. Не волнуйся, Лола, секс — это святое. Что ж, добро пожаловать в Барселону. Вас приветствует леди Милашка, известный диджей, который поможет вам раздобыть настоящего жеребца на ночь. Обещаю. Даже не знаю, нужно ли мне все это. Ты известный диджей, а я простая, верная своему мужу-домохозяйка. Как твой первый год в браке? Если честно, не очень. Поэтому я и здесь. Мне очень нужен твой совет, поскольку ты моя лучшая подруга. Я тебя внимательно слушаю. Уже прошло 3 месяца с тех пор, как Игорь в последний раз прикасался ко мне. Мне кажется, он разлюбил меня. Может, у него есть кто-то на стороне? Девочка моя, тебе нужно как следует потрахаться. Забудь про своего Игоря. Кто-нибудь должен развеселить твою загрустившую киску. Ты с ума сошла, я не такая, как ты. Ты всегда была самой отъявленной сучкой среди всех моих знакомых. Вы леди Милашка, правда? Этим летом я видел вас на Ибице, мне нравится ваша музыка. Могу я попросить у вас автограф? Какие чувства ты испытываешь, когда играешь для своих поклонников? Как будто в меня входит огромный член. Как будто меня жестко трахают огромным членом. Это Анна. Я уже тебе о ней рассказывала. У нее сейчас кризис в браке. Надеюсь, ты ей поможешь. Я на это очень рассчитываю. Рад познакомиться. Сегодня все внимание будет приковано к вам.